Когда педиатр, слушая ребеночка, может обнаружить шум в сердце. Лично я сталкивалась с такими проблемами и с такими вопросами, поэтому я уже могу предвидеть реакцию мамы. Как правило, у мамы на лице страшный испуг, потому что многие ассоциируют шумы в сердце с пороками. И сегодня я хочу довести до вас объективную информацию, чтобы вы поняли, что же такое шумы в сердце у ребенка, когда это временная ситуация, а когда действительно надо волноваться. Все мы привыкли к тому, что когда речь заходит о сердце, это всегда очень серьезно. Особенно если речь идет о детском сердечке. Я бы хотела спросить у родителей, что же влияет на работу сердца, особенно детского? Как вы думаете? Я думаю, что любое заболевание, любая инфекция, в принципе, может повлиять. Ангина дает очень большое осложнение на сердце. Конечно, работает наследственность. Если в семье есть проблемы с сердечно-сосудистыми заболеваниями, то и у ребенка, скорее всего, это ожидает. Но это еще не все. И что же влияет на работу детского сердца? От чего детское сердечко страдает? И как ему помочь, знает замечательный врач-кардиолог Светлана Чеснова с огромнейшим опытом работы. Встречайте. Светлана Чеснова. Детский кардиолог высшей категории, ревматолог, лечит детей более 30 лет. Ведет прием в медицинском центре «Ладе». Добрый день, Светлана. Скажите, что же нужно знать родителям о детском сердечке? Может, есть какие-то нюансы? Прежде всего, каждая мама, которая захотела иметь ребенка, должна помнить о том, что за 8 недель беременности сердце у плода формируется, и от того, как оно сформировано и что на него повлияло, будет зависеть дальнейшая его работа. А на беременность в первые недели влияют прежде всего всякие стрессовые факторы, инфекционные агенты. Но есть еще одна опасность, о которой бы хотелось предупредить – торч-инфекции. Что вы скажете про них? Наверное, все это знают и читают об этом в интернете, что торч-инфекция – это аббревиатура от названия тех инфекций, которые не должна болеть мама, ибо эти инфекции осложняются тем, что у плода могут развиться не только врожденные пороки сердца тяжелые, но и любые другие врожденные пороки развития. То есть медицинские терминологии говорят, это тератогенная инфекция, которая приводит к большим проблемам для ребенка. Значит, так вот, торч – это токсоплазмоз. Буква О говорит на английском языке, это аза, это другие инфекции, в том числе сифилис и гепатит Б. Дальше мы переходим к букве Р. С английской терминологии это краснуха. Рубелла, да. Так, и последнее цитомегаловирус и герпетическая инфекция. То есть об этом мамы должны помнить и знать, что если мама переболела этой инфекцией до беременности, то никакого влияния на плод это не окажет. Наоборот, у мамы выработается в какой-то мере защитные факторы иммуноглобулины. Но если мама, не дай бог, болеет такой инфекцией в течение вот этих 8 недель, то это чревато, конечно, большими осложнениями. Поэтому берегитесь от инфекции, готовьтесь к беременности и защищайте себя от инфекции, потому что большинство из них передаются воздушно-капельным путем. Все должны помнить о том, что сердце маленького ребенка растет и развивается. Маленькое сердце переживает различные возрастные периоды. И в эти различные возрастные периоды оно может и работать немножко по-разному. Я имею в виду частоту ритма сердца у детей, появление или исчезновение каких-то физиологических шумов в сердце, показатели артериального давления. Все это зависит от возраста. Светлана, вот вы сказали про шумы, да? В каком возрасте у ребенка обнаруживаются первые шумы в сердце? Будем говорить о таких двух вариантах. Когда у ребенка здоровое сердце, и еще в роддоме у него могут выслушать какие-то шумы, которые потом с течением какого-то времени у него проходят. Все это из-за того, что сердце плода и сердце ребенка новорожденного работают совершенно по-разному. То есть сердце плода не выполняет работу по-другому, потому что плод, естественно, не дышит. А как только ребенок рождается и осуществляется его первый вдох, включается в процесс жизни легкие, и сердце начинает работать тоже по-другому. Поэтому это может быть связано, первые вот эти шумы физиологические могут быть связаны с изменением объема легких, когда легкие вот должны открыться, раскрыться, и ребенок должен начать свою жизнедеятельность, так скажем, дышать полной грудью, что называется. Да? И вторая ситуация – это когда
шумы в сердце имеют патологический характер. То есть чаще всего, конечно, если шум в сердце есть, и он появился, его выслушивают еще в роддоме. Но, к сожалению, существуют такие пороки, у которых нет шумов. И на основании других факторов еще в роддоме могут заподозрить, что у ребенка есть, скажем, тяжелый порок сердца, который требует неотложного хирургического вмешательства, и эти пороки сердца считаются критическими. То есть нужно прооперировать ребенка в первые дни жизни. Тогда в дальнейшем сердце можно считать здоровым. На сегодняшний день в нашей республике очень много всевозможных медицинских центров, частных клиник, да и городских, собственно, где современное оборудование, которое на самых ранних этапах поможет вам определить состояние сердца вашего ребеночка, то есть его либо здоровье, либо его нездоровье. Поэтому, если у вас возникли хоть какие-то первые симптомы, сомнения, обращайтесь, пожалуйста, за квалифицированной помощью. Какие же вот тревожные сигналы должны насторожить родители о том, что с сердцем у ребеночка не все в порядке? Вот давайте возраст малыш. Что же происходит, на что нам надо обратить внимание? Когда ребенок выписывается из родильного дома, то в большинстве своем всегда существует такая тактика, что неонатолог предупреждает о том, что если были какие-то нюансы там, на электрокардиограмме или нюансы, когда ребенка слушали и какие-то шумы там не прошли, значит, обратиться на консультацию к кардиологу или повторить там электрокардиограмму. Да. Если, скажем, таких рекомендаций не было, но привезя домой малыша, мама видит, что он очень плохо ест, он стал беспокойный или, наоборот, стал адинамичный, если он бледный стал, если у него появилась одышка, что является таким важным диагностическим критерием, то, конечно же, надо быстро забить тревогу о том, что возможно, что-то не в порядке. Возможно, что-то не в порядке. Или наоборот, когда у ребенка появляются такие на небольшую физическую активность, на плач, резкая синева вокруг рта. Или то есть это синева носогубного треугольника, так называемая. Называется цианоз носогубного треугольника. Да? Если же малыш более старшего возраста, ну, предположим, ребенок 3-летнего возраста, который может пожаловаться. Боли в сердце – такой симптом, который у детей возникает крайне редко. Для этого нужна очень значимая причина, чтобы у ребенка на самом деле болело сердце. Чаще всего эти боли могут маскироваться под какой-то межреберной невралгией, болями со стороны желудочно-кишечного тракта. Но самым важным причинам это переносимость физической нагрузки, то есть повышенная утомляемость ребенка. Потому что мама может обратить внимание, что рядом с другими сверстниками он чаще сидит, чаще прикладывается, наверное, да, если это дома пытается полежать, или он как бы отстает вот в своей физической активности от своих сверстников. И, конечно, если это уже такая стадия, как повышенная утомляемость, то тогда к этому присоединяется еще и одышка при незначительной физической нагрузке, что тоже является таким очень важным диагностическим критерием. Вы смотрите программу «Детский доктор». Не переключайтесь. Это программа «Детский доктор». И пришло время задавать вопросы. Ребенку поставили диагноз «шум в сердце». Что делать и к какому врачу обратиться? Мне бы хотелось сразу поправить маму, потому что шум в сердце – это не диагноз, это синдром. Ну, прежде всего, не волноваться мы вам рекомендуем, потому что шум в сердце на самом деле это не диагноз, это такой на медицинском языке аускультативный феномен, то есть тот музыкальный звук, который слышит доктор, когда вставляет трубочку и слушает сердце. Мы уже говорили в самом начале, что шумы сердца бывают функциональные и бывают патологические. Прежде всего, чтобы разобраться в данном вопросе, нужно записаться на прием к кардиологу, сделать электрокардиограмму, если ее не было выполнено в течение короткого времени перед приемом, и сделать обязательно УЗИ сердца. Потому что УЗИ сердца – это очень важный метод исследования сердца, по-другому правильно он называется эхокардиография. И есть такие моменты, что даже опытный кардиолог ухом может не услышать какие-то моменты, которые покажет нам вот это УЗИ сердца или эхокардиография. Есть ли связь между
появлением шумов и артериальным давлением у ребенка? Ну, в общем-то, такой взаимосвязи нет, потому что если это, скажем, повышение такое однократное артериального давления и не очень высоко, то все-таки это сосудистое больше давление, да, и оно отвечает за то, что может при этом болеть голова, ребенок себя может не очень хорошо чувствовать, но артериальное давление ведь в норме повышается у человека на физическую активность, на какие-то эмоционально-стрессовую ситуацию. То есть это нормальное состояние человека. Но если у ребенка выставлен диагноз артериальной гипертензии, которая может быть, скажем, первичной за счет того, что есть какая-то наследственность отягощенная, и долго очень он ходит с этим высоким давлением, и орган-мишень – это сердце, которое приводит к гипертрофии миокарда левого желудочка. То есть разрастанию мышечной массы да, и сердца. сердцу Тогда, становится конечно, тяжело. да, тогда, конечно, из-за какого-то относительного стеноза клапана легочной артерии может появляться этот шум в сердце. Мы еще про давление говорим тогда, когда у ребенка есть коарктация, такой очень, скажем, Тяжелый порог сердца, который бывает критической, когда нужно обязательно прооперировать ребенка в первые дни жизни, и умеренной степени, когда дети могут совершенно спокойно жить, развиваться до какого-то определенного возраста, но появляется симптоматика, головная боль, повышенное давление, и при этом, при коарктации аорты, будет слышен шум в сердце. А я хотела бы показать нашим родителям, как работает сердце, чтобы лучше понимать, что же такое шумы и откуда они берутся. Сердце имеет две фазы работы. Диастола – это процесс расслабления сердечной мышцы и наполнения сердца кровью. Систола – это фаза выталкивания крови в кровеносные сосуды. При сокращении сердечной мышцы образуются два специфических тона. Их может услышать каждый. В первую очередь они связаны с закрытием поочередно клапанов. Если меняются условия работы сердца, то интенсивность и тоны могут меняться. Иногда происходит так, что к ним добавляются шумы. Еще вопрос, родители? Перенесенная простуда или инфекционное заболевание могут спровоцировать шум сердца у ребенка? Эти болезни могут спровоцировать осложнения, которые проявляются со стороны сердца. После того, как ребенок перенес ангину, через 2 недели необходимо выполнить обязательно электрокардиограмму и показаться кардиологу, потому что именно через 2 недели в основе лежит аутоиммунные изменения в болезни, в организме, вернее, человека, которые могут привести к тому, что у ребенка может начаться такое заболевание, как ревматизм. Вот, это первое. Второе, после того, как ребенок перенес инфекционное заболевание, говорят, что осложнения развиваются на хвосте инфекционного заболевания. То есть, вот, как бы, казалось бы, уже должен ребенок выздоравливать, да. а тут вдруг участковый педиатр выслушивает нарушение ритма сердца или выраженную тахикардию, то есть учащение ритма сердца. Это является осложнением болезни инфекционных, поствирусных заболеваний. Да, конечно, к этому нужно как бы отнестись с большим вниманием и разбираться, чтобы все это не переросло в какую-то более далеко запущенную стадию. Есть такие, скажем, осложнения после вирусных, после инфекционных заболеваний, как миокардиты. Обнаружить это очень сложно. Поэтому врачи, когда ваш ребенок болеет, рекомендуют первые несколько дней постельный режим. Это не просто так. Это потому, что когда у вашего ребенка высокая температура, вы должны его немножечко приструнить. Да, понятно, ребенку хочется бежать, играть, когда у него падает температура, но нужно его останавливать, нужно с ним играть в пассивные игры, для того, чтобы его сердцу не было так тяжело в условиях болезни, чтобы впоследствии не развились вот эти вот осложнения. Вы можете писать нам на нашу электронную почту, задавайте вопросы и получайте ответы. Можно заниматься физкультурой? И вообще, нужно ли менять образ жизни ребенка? Когда у ребенка появляются шумы в сердце, многие родители бегут к педиатру и сразу же истребуют в прямом смысле этого слова от врача освобождения от физкультуры. Многие, наоборот, страдают от того, что им запрещают заниматься физкультурой, потому что до этого они ходили в спортивную секцию, вели активный здоровый образ жизни, а тут вдруг доктор запретил. Как быть в данной ситуации? Что делать с физкультурой? Если ребенку выставлен диагноз врожденного порока сердца, который может привести к развитию сердечной недостаточности, то ответ однозначен, что такому ребенку спортом заниматься нельзя. Но помимо врожденных пороков сердца существует малая аномалия развития сердца, про которую мы все знаем и которые не являются противопоказанием для занятий спортом у детей. К этим малым аномалиям относятся функционирующее овальное окно,
Это может быть даже функциональный бикуспидальный артальный клапан, который протекает без регургитации, без нарушения То есть без нарушения функции клапана, да. И это даже могут быть какие-то умеренные нарушения ритма сердца, которые не являются патологическими. В каждом индивидуальном случае все решает кардиолог, который наблюдает этого ребенка. Да. Спасибо. Вы смотрите программу «Детский доктор», не переключайтесь. Еще одной причиной возникновения шума в сердце является железодефицитная анемия. И очень часто родители с этим сталкиваются, но не все знают, что при этом состоянии у ребенка появляется шум в сердце. В нашей студии сегодня гостья, доброволец. Как вас зовут? Кристина. Кристина. У вас детки есть? Да. Дочка, сын? Сын. Сколько ему лет? 6. Подскажите, вы знаете, какие должны быть показатели гемоглобина у вашего ребенка? Я знаю, что в каждом возрасте он свой показатель, но какой именно должен быть, я не знаю. Хотелось бы у специалиста поинтересоваться. После 3-летнего возраста мы ориентируемся на гемоглобин 120, а у ребенка маленького возраста до года самая нижняя граница гемоглобина 110. Все то, что ниже, считается анемией. Несколько другие цифры на экране, дорогие родители. Вы видите усредненные цифры, да? С рождения гемоглобин у ребеночка где-то порядка 160-140, не меньше. А вот потом эти цифры начинают снижаться до 110, после 3 лет не менее 120. И это все зависит еще не только от самого гемоглобина, а от насыщения железа кровью, от запаса железа в крови и вообще в организме ребенка. Так вот, для вашего ребеночка цифра минимальная должна быть около 120. Ну, не ниже 115. Скажите, вот по каким бы признакам вы заподозрили или искали бы анемию вашего ребенка? Ну, я думаю, это была бы бледность кожи его в первую очередь, усталость какая-то. Он бы стал, наверное, менее активным, неподвижным. Светлана, какие мама признаки? говорит абсолютно все правильно. Если говорить еще о врачебных симптомах, то и в частности о сердце, то эти дети часто страдают тахикардией, то есть частота ритма сердца у них значительно усиливается, потому что организм пытается компенсаторно учащением частоты сердца обеспечить все органы и ткани кислородом. И вот как раз-таки на фоне учащения частоты сердца увеличивается объем циркулирующей крови, и при этом доктор, педиатр или кардиолог может выслушать в сердце у ребенка систолический шум. Угу. А еще мы оцениваем, хотела бы я добавить, состояние волос, кожи и ногтей непосредственно. Кристина, давайте мы позовем вашего малыша и посмотрим, все-таки есть у него признаки анемии или нет. Давайте. Никита, иди сюда. Поворачивайся лицом к нам, красавчик. Ну, давайте, Светлана Александровна, ну и посмотрим. Ногти у малыша красивые и даже чистые. Да. Не слоятся, не цветут, кожа хорошая. Волосы густые. Волосы густые, да. Не сухая кожа. И Носогубный треугольник. уши розовые. Да, носогубный треугольник у него не синий. Синевы под глазками у ребенка тоже нету. Он активный, ушки розовые. Молодец, анемии у тебя нет, иди гуляй. И это может делать дома абсолютно каждая мама. 1 минута осмотра, и вы можете уже сказать что-то о состоянии своего ребенка. Но я бы хотела, Кристина, спросить, вот как вы считаете, чем правильно кормить ребенка, чтобы брать откуда-то запас железа? Ну, в рационе ребенка должно быть всего в меру. И мясо должно присутствовать, и рыба, и крупы какие-то, и фрукты, и овощи. В чем железо есть? Насколько я знаю, в гречке содержится много железа, если не ошибаюсь. Ура! Мама допустила ошибку. Да. Ура! Родители, я хочу обратить ваше внимание. У нас, когда речь идет об анемии, мы должны с вами четко понимать, что у нас есть железо гемовое и не гемовое. Так вот, гемовое железо, то, которое действительно помогает восстанавливать запасы, то, которое может корректировать состояние анемии, содержится только в мясе. Это говядина, говяжья печень и говяжий язык. Причем в красных сортах мяса, не в курице. А Кристина наша думает, как и все мамы, неправильно. Все мамы думают, что у нас железо содержится в гречке и в яблоках. Да, там это железо содержится, но это железо содержится в негемовой форме, а значит всасывается оно всего лишь на 2% в организме. Поэтому гречка и яблоки – это разнообразие рациона, но это не коррекция железодефицитного состояния. Светлана?
Я соглашусь с вами однозначно. И просто хотела еще добавить, что всасываемость железа зависит от того, чем ребенок заедает мясо. И запивает, И в том запивает числе, мясо, да. да. То есть всасываемость значительно улучшается, если запивать кислыми соками и сразу же не давать ребенку вслед молочные продукты, которые замедляют всасываемость железа. Да, это еще одна ошибка наших родителей. Я думаю, что Кристина запомнила, что нужно делать. Спасибо вам огромное, Кристина. Да, будьте здоровы, будьте такой же заботливой мамой. Теперь вы будете знать, какие признаки анемии и чем они корректируются. Спасибо. Спасибо вам, Светлана, огромное за сегодняшнюю нашу беседу. Я думаю, что родители для себя уяснили, что на самом деле шум в сердце – это не диагноз, это лишь повод обратиться к профессионалу. Сердце – это мышца, а любые мышцы нужно тренировать для того, чтобы они хорошо работали. И в нашей студии наш друг, эксперт по здоровому образу жизни Марина Панкова. И, как всегда, она нам покажет парочку интересных упражнений. Что же ждет Марина нас сегодня? Здравствуйте, доктор. Мы сегодня потренируем немножко сердечную мышцу. Будем стараться научить ее обогащаться кислородом, хорошо и правильно работать. Так, у меня сегодня замечательные 3 помощницы в студии. Они покажут несколько очень простых, но эффективных упражнений. Первое упражнение, которое мы делаем, это гармошечка. Да? У нас пяточки дружат, носочки поссорились. Берем в руки гармошку, садимся и растягиваем, много набирая воздуха носиком и задерживая дыхание. Поехали. И сели. Молодцы. Встали. Хорошо. Еще. Сели красиво. Умнички. Встали. Хорошо. Следующее упражнение, которое мы делаем, это называется треугольник. Упражнение из системы йогов. Очень эффективное для тренировки сердца. Ножки шире плеч поставили как можно шире. Поехали. Ручки в стороны. Наклоняемся до конца. Поднимаем голову и смотрим на ручку. Да, молодец, хорошо. Поднимаемся. И то же самое делаем в другую сторону. Обязательно задерживая в нижнем положении дыхание. Молодцы. Следующее упражнение, которое мы делаем, это бабочка. Присаживаемся. Делаем красивую бабочку. Ножка с ножкой встречаются. Отлично. На вдохе усики поднимаются наверх. Задерживаем дыхание как можно дольше. Можно до 50 счетов. И ложимся. Молодцы, девушки у нас сегодня очень гибкие, хорошие. Отлично. Выдохнули. Поднялись, приняли исходное положение. Усики опустили. Еще раз со вдохом набираем очень много воздуха. Вытягиваемся в струночку, тянем спинку заодно и работаем со спиной. Задерживаем дыхание и ложимся вперед. Замечательно. Лежим тихонечко, выдыхаем воздух спокойной, ровной струей. Поднимаемся, занимаем исходное положение. Спасибо, опускаем ручки. И последнее упражнение, которое мы вам хотим показать, это обычный степ. Эффективность его очень высока. А для тренировки сердечной мышцы в особенности, пожалуйста, у нас есть небольшая скамеечка. Девочки сейчас вам продемонстрируют. Пожалуйста. Поехали в произвольном темпе. Давайте. 1, 2, 3, 4. Еще 1, 2, 3, 4. И 1 на вдохе. И 4. Выдох. И 1, 2, 3, 4. Спасибо большое, наши помощницы. Вы молодцы, справились хорошо. Упражнения, на первый взгляд, очень простые. Но если их совмещать правильно с грамотным дыханием, комбинировать, то такие упражнения именно на задержку дыхания очень тренируют сердечную мышцу. Поэтому я рекомендую их включать в ежедневную разминку для вашего ребенка и для вас самих. Так что будьте здоровы! А теперь в нашей студии время подарков. И я хочу сказать нашим деткам огромное спасибо за то, что они были послушными и тихими малышами и дали возможность своим родителям послушать много полезной и интересной информации. Но я вижу, что в нашей студии мальчик Егор подготовил подарок и для тети Оли. Что нам Егорка нарисовал? Большущий, красивый, волшебный замок. Спасибо тебе.
А теперь моя очередь, и я всех хочу угостить бифидином. Бегите, детки, берите бифидин. Этот натуральный продукт для детского питания нормализует микрофлору кишечника, поддерживает защитные силы организма и усиливает иммунитет. Пейте, дети, бифидин, будете здоровы. А мы в эфире со вторника по пятницу. Также нас можно найти и в сети интернет на YouTube-канале «Беларусь-1». «Детский доктор» – программа для взрослых о детском здоровье. Берегите своих деток, любите их.